очередной объект. Будем ставить печь-камин Бахта. Объект очень интересный, потому что дом своеобразный. Сейчас я впервые будем делать такой дом полностью треугольный. И поэтому, чтобы дымоход не выходил очень резко, и в самом низу, получается, Эйфелевая башня будет стоять из дымохода, было принято решение, дымоход будем проводить внутри, вдоль стенки, и будем выходить уже в районе кровли, до конька наверху. Вот. Объект очень интересный, сниму видео, посмотрим. Снежная дорога красивая у нас такая. Самое главное, чтобы к объекту был проезд. Единственно переживаем. Ну ладно, дальше буду вам все показывать. Итак, продолжаем дальше монтировать. Вот такой у нас получается дом. Полностью треугольный. Бахта ставим вот здесь в углу. По желанию клиента здесь идет лестница, поэтому ставим ближе к окну. Но на расстоянии где-то полметра. Вот ставим фиброплиты. Здесь базальтовый картон, внизу минерит тоже базальтовый картон. Вот наш Бахта стоит. Вот. Сейчас покажу дом снаружи. Здесь материал заносится. Такой у нас дом треугольный получается. Материал готов, фиброплиты готовы. Дальше к монтажу дымохода. У нас Бахта стоит. Дальше у нас стоит термоэкраны. Здесь на втором этаже будет второй пол. Пол будет второго этажа, поэтому только до пола. Дальше, чтобы угол выдержать, мы уходим влево. И мы должны, сейчас мы отмеряем под проходной узел. Вырезать проходной узел. Будет он, надо специально вырезать под определенный угол. Под уровень не выйдет так просто. Стандартных таких вещей нету. Придется. Делаем отметки полностью под уровень отметки. И будем вырезать по местности. То есть получается вот такого плана. Получалось кронштейн здесь будет держаться. Здесь кронштейн у нас. Вот, минерит, здесь будет на трубе. Труба будет краситься в черный цвет, так что она будет окаливаться. Ну, пока неплохо получается. Чтобы минерит не сдавливал картон, пока выкладываем. Вот. Будем делать дальше. Если ты здесь рядом, у тебя есть стол здесь рядом, а вот, если ты искр там особенно, только от искра, так все открывать, решать, все. Вот в таком плане она быстрее нагреется и вот так вот. Но для того, чтобы вот так немножечко откроем, немножко тягу дадим, чтобы она прогорела. Это жидкость для розжига, немножко капнула. Или может быть от твоих дров, кстати. Конденсат может даже дымохода. Вода капает. Нет, конденсат никогда в жизни не дольется до сюда. Он здесь сгорает мгновенно. Нет, Но он никогда не остается на этом листе? нет, он высыхает и все. Да. Вот. Но этот лист, вот этот лист уже красить трудно или чем-то обделать. Он уже обделан, он влагостойкий, вот тряпкой мыть. Минерит, он все-таки, видишь, впитывает, он не боится влаги, не боится температуры, но его можно красить, можно плитку на него клеить и тому подобное.